Никто другой не может пройти твою дорогу, только ты сам. И не уставай в пути. Я много прошел по земле, парень. Земля не может утомить идущего. Утомляет злость, неверие, отчаяние и одиночество. Лишь бы не уходило назад то, к чему стремишься. Лишь бы не оставалось позади то, к чему спешишь.